Глава Украине, привет, Полонского. Ребята, ну что, Байден только что подписал, э, проголосованный Конгрессом и Сенатом Соединенных Штатов Америки, закон о военной помощи Украине. И понеслось, тут же Байден заявил, что в ближайшие часы начинается передача Украине ранее сформированных. Надо сказать, что пакеты были сформированы задолго до э, того момента, когда их начали передавать. То есть, э, я так понимаю, они были готовы еще где-то неделю назад, потому что за эту неделю их успели частично э, с различных военных баз в Иордании, в Германии и так далее доставить в Польшу, из Соединенных Штатов, доставить в Польшу. Они уже там на границе. Вот. Частично они в Польше находились и так далее. То есть э, сформировали уже все готово, и все было готово, и все уже, собственно говоря, ждало. Значит, что Байден только что на пресс-конференции сказал, что Ох, едет очень много, на 1 миллиард долларов, и там всего полно. То есть там э, самые различные ракеты для ПВО, там, начиная от Патриотов и заканчивая для вот этих, вы знаете, так называемых Франкенштейнов, которые это ракеты, американские ракеты для наших комплексов, которые переделаны под американские ракеты, из-за того, что, скажем, ракеты под систему Бук уже отсутствуют, да, или почти практически отсутствуют. То есть это ракеты ПВО самого широкого спектра действия. То есть это начиная от, скажите мне, баллистических ракет и заканчивая для того, чтобы сбивать обычные крылатые ракеты. Это все мы сейчас получаем дальше. Второй больной момент у нас это, конечно, артиллерия. Это снаряды, это беда просто была. Причем, что хорошо, Байден сказал будет, что как 155 мм, причем несколько видов снарядов, включая снаряды двойного действия, Вы понимаете, как хотите. И снаряды улучшенные, 155 мм, это наши основные, как бы, наш основной калибр. И 105 мм, это наш, скажем так, батальонный калибр. Таких пушек у нас тоже много, и снаряды к ним либо почти закончились, либо вообще закончились. Они едут. Также будут мины для американских 60 миллиметровых или НАТО, как назовите как угодно, 60 миллиметровых минометов. Будет очень много стрелкового оружия и боеприпасов к различному стрелковому оружию, включая подрывные боеприпасы против шахедов. То есть это опять-таки кивок в сторону ПВО. Будут мины, будут противопехотные боеприпасы Клеймор, будет очень много автотехники, будет бронетехника. По бронетехнике как я, Все что я уже говорил Будут Хамви, будут МРАПы МРАПы это бронеавтомобили Ну типа Интернешнл, как у нас вот они есть Которые не, бо, ну, не боятся Которые сохраняют Жизнь экипажу при наезде На противотанковые мины Значит будут МРАПы вот, еще будет, короче говоря, там будет более всяких вся... А потом обязательно Брэдли будут, да, обещали Брэдли будут, Брэдли. То есть бронетехника тоже заезжает. Там сейчас я говорю очень много всего. Вот и также вспомогательной техники, вспомогательного оборудования, ремонтного оборудования и так далее. Также, я так понимаю, будет увеличить штат военных, так сказать, советников в Украине, их становится больше, чем было раньше. Всех интересует вопрос Атакамс. Ну, Байден с Зеленским говорили на эту тему, и это будет. Единственное, что, мне кажется, это будет во втором пакете помощи, потому что этот пакет был сформирован еще до звонка э, Зеленского Байдена. То есть он был, Зеленский ему звонил когда-то, было вчера утром. А пакет был сформирован уже давным-давно. То есть оно просто ждало, ждало на голосование в Конгрессе и на голосование в Сенате и до подпись самого Байдена, собственно говоря, что и произошло. То есть это будет пакет, скажем так, который э, замещает несколько пакетов, которые мы получали ранее. То есть, допустим, если бы мы его получили в январе-феврале, ну вот, может быть, в марте, да, если мы получали по 300 миллионов пакеты, да, то вот как бы оно их не заместило. Получили в апреле в результате за вот те три месяца, ну вот как-то так, да. Вот, но мы ждем, конечно, атакамцев, потому что атакамцы нам нужны в первую очередь. А может, знаете, еще один такой момент вам скажу. Не все будут э, афишировать и рекламировать, да. Вот, например, я не очень-то знал, что у нас, оказывается, очень много финских бронетранспортеров, да, что у нас много бронетранспортеров именно нидерландского производства и немецкого, ни разу не Мардера. да, еще есть. Вот, то есть, в принципе, тут такое дело, понимаете, ведь не надо... Обо всем орать на всех перекрестках То есть он на основное сказал а, Видите, вот наши сейчас достали в Жанкое этот, э, этот, скажите мне, С-400 При всем при том, что Атакамсы Ракета Атакамс Вот если верить тому, что у нас их было 20 штук И нам их передали еще, дай бог в памяти В октябре месяца, по-моему, да? Или в ноябре? Напомните, чтобы я прав или не прав Октябрь или ноябрь То они у нас закончились еще в декабре А чем же мы неделю полторы недели назад шарахнули под Жанкую. Никак не пойму, откуда взялись эти атаканцы. Вот я об этом, да? То есть, ребята, не все будет афишировано. Он Швеция вообще молчит, как рыба, что она нам передает. Финляндия молчит, как рыба. Передают, передают, но молчат. Американцы, видите, озвучивают. Да не все. В любом случае, самое главное, что, кстати, одновременно с американским у нас еще, я уже рассказывал об этих пакетах помощи, идет сейчас пакет помощи, сумасшедший абсолютно на 617 миллионов долларов из Великобритании и неназванный пакет э, помощи из Франции. Там будут ракеты для комплекса «Мамба». Это как раз те самые ракеты, которые сбивают э, любую баллистику, включая северокорейскую вот это, и так далее. Так что, друзья мои, как видите, э, все налаживается. У Путина сегодня черный день. Э, Украина снова на коне. У Украины снова более чем достаточно вооружения. И, ну что, могу сказать, фашисты, бегите с вот хотите, хотите хороший совет? Просто драпайте с Украины. Вы не станете шашлыком.